Поступил заказ на 3 птички, и я, как обычно, в своем спокойном темпе полезла заказывать пряжу для того, чтобы приступить к работе. Но в итоге меня ждали непредвиденные сложности. Дело в том, что основного синего цвета не было просто нигде. Просто нигде. В итоге я не знаю как, но я нашла нужный цвет и потеряла на доставке и на заказе еще 3 драгоценных рабочих дня. Мне пришлось работать и днем, и ночью. В результате вот такие замечательные птички у меня получились. И да, третья тоже скоро будет готова.